Вот тот джазовая песня звучит у нас, то легкая музыка, и не поймешь. Но главное, что сейчас будет соло на барабанах и хорошая такая вещичка. Yes, sir, that's my baby. Да, господин, это моя девушка. Так пели и играли в 20-х годах прошлого столетия. Миша, готов? Да. Yes. Yes, sir.